Короче, здорово. Ерунда такая происходит. Идет свист машины. Свист у машины, посторонний свист. Думал, ремни. Откинул все ремни. Нифига это не ремни. Оказалось, это свистит масляный насос из-за того, что погнутый поддон. Вот такая ерунда. Будем сейчас снимать, менять. Это китайский, зимой погнул его. Будем ставить оригиналовский, но бэушный, в хорошем состоянии.